Вітаю всіх прихильників спорту в ефірі телеканалу Відкритий програма відкрито про спорт. І сьогодні у нас в гостях відомий український фехтувальник, учасник трьох олімпійських ігор, чемпіон світу, неодноразовий призер чемпіонатів Європи шпажист Богдан Нікішин. Вітаю Богдане! Здрасті! І перше запитання: з чого все починалося? Скільки років прийшли на фехтування? Где расскажите, пожалуйста. фехтование я попал, когда учился в этой школе. Это мне было 10 лет, это был пятый класс. Ничего об этом виде спорта не знал. Так получилось, что просто в этой школе, детская детской юношеской спортивной школы номер 6, такой замечательный тренер, который, к сожалению, уже Долгие годы сегодня не проживает в Украине, он сегодня проживает в Израиле. В 2000 году он покинул Украину. Белокопытов Алексей Георгиевич проводил набор и в коридоре просто там попал на меня, на наш класс и пригласил прийти в зал попробовать, что такое фехтование, как фехтование. Я в этом виде спорта вообще ничего не знал и пошел просто из-за какого-то интереса пришел, и в зале там были уже более взрослые ребята, которые показывали результаты. И я смотрел на них, они тренируются, и они там уже выезжали на серьезные старты, на такие старты, как чемпионат Европы, чемпионат мира по юниорам. Я смотрел, мне казалось, что это настолько невозможно все, настолько все это сложно. Я тогда был ребенком, и просто только были начинания. Я, конечно, смотрел, хотел приблизиться к их результатам, но мне казалось, что это очень тяжело. И потом как-то так каждый раз, каждый год, да, мы там набирались какого-то опыта, проводились, естественно, соревнования. А чи пробовали образные. вы другие виды спорта перед тем, как прийти на фехтование? Чи одразу обрали саме фехтування? Ні, я, як і всі мальчишки і да, девчонки, ходив на карате. Потім я перед фехтуванням, помню ходив в Приднепровскую Анстрационную Академію строительства архитектури в басейн ходив, Ну, так, як так получилось, я не скажу, що я вибрав фехтування, вийшло так, що як то так получилось, що я залишився в фехтуванні. А коли саме обрали шпагу? Є в фехтуванні рапіра, є шабля? Чому саме шпага? Здесь тоже сложно сказать. Получилось так, что в школе, где проводился набор, только была шпага. Этот тренер был, о котором я сказал сегодня, именно по шпаге. И вообще, в то время, когда я попал на фехтование, в принципе, у нас сабли как таковой вообще не было в городе. А была вот шпага, куда я попал, и была рапира, но она находилась на той стороне. Я Придя на фехтование, даже, наверное, еще и не знал тогда, что существует и шпага, и рапира, и в процессе только обучение этому виду спорта, узнал, что есть еще разные виды оружия. Ну, шпага тяжелее, чем рапира, шабля. <гум> да, она тяжелее. Э, Пробовали потом э, э, змагаться на рапирах, на шаблях. Чи не, э, чи, на шаблях не фехтовал никогда, а на рапирах они не то, что там прям похожие, но слегка чем-то схожие виды спорта. И когда-то в детстве еще, я не вспомню какой это год был, но очень давно... В Дюша номер 6 проводили соревнования по рапірі, і тренер предложил мені там пофехтовать, Я прийшов пофіхтувати на них, і вийшло, так що виграв даже их. Це було таке интересное событие. А, а є зараз у світі такі універсальні спортсмени, які можуть і на шпазі, і на рапірі, і на шаблі виступати на змагання да, і, с... і досягати результатів? Сьогодні є. Ні, їх мало. достигать результатов и там и там это сложновато а вот совмещать параллельные виды и такие как сабля и рапира некоторым вот, там, девочкам со, с, рапиристкам удается но они достаточно хорошие спортсменки вот, рапиристские итальянки и они пытаются параллельно еще фехтовать э на сабле ну, на рапире они вообще здорово фехтуют звезды на сабле у них получается средний хотя иногда какой-то результат они все-таки показывают А чи підтримували вас батьки от на перших етапах, ні для кого не є секретом? Як батьки своїх дітей ну, на ту чи іншу секцію віддають, потім на кожне тренування також возять? От ваші батьки як підтримували вас? Ну, получили жили недалеко від школи. Да, вони мене завжди підтримували в моїх там разних починаннях, не тільки в спорті, іменно в спорті, звісно, не всі ж мені допомагали. Ми. прекрасно понимаем, что на ранних этапах да, формирования спортсмена родители играют огромную роль не только как в моральной поддержке, но и финансовой, потому что первые старты, там, выезды, там, или заграничные какие-то соревнования, к, сожале к сожалению, и тогда и сегодня не всегда финансируются там городом или государством, поэтому, конечно, они меня всегда поддерживали, они меня всегда помогали не только и морально, но и материально, Они покупая казали, инвентарь. Они казали, что на навчаниях делать. Казали так или нет? Разные моменты были в жизни, да. Конечно же, спорт мы все прекрасно понимаем, что занимает очень много времени и приходится чем-то жертвовать, что-то выбирать. Очень тяжело совмещать, мы там прекрасно понимаем и работу, и и спорт, ну всякие моменты были в жизни, где я не успевал. А средний баллы, да? Бычок от хорошо, че задавильно. Э, э, ну, Какие оценки у вас были? Скажем так, если говорить, допустим, о школе и о институте, да, то и школу, и институт я закончил на то время без троек по пятибалльной системе, естественно. Это очень хороший результат. Перші досягнення, перші успіхи у спорті, Якими вони були, може, ще в дитячому спорті Сложно вспомніваний. Я как бы вважаю успіхом, своим, вообще, это когда я там, в районі 90-х годов потрапити в сборную команду Вот Прямо какой-то какой первый какой успіх, я сейчас, наверное, тяжело. Очень вспомнить. Ну, там, запомнилось, когда там, я, там, будучи юніором. занимал второе место на чемпионате Украины. Для меня это было это был очень большой успех. Почему? Потому что тебя видели тренера, тебя начали, начинают тренера приглашать на сборы, подключать взрослые сборные. И это и, и, и есть то становление спортсмена, когда ты, в принципе, очень сложный вообще переход на самом деле, не только фехтование, что в любом виде спорта, от спорта детского к взрослому. Там є такой інтервал, где очень сложно перейти. В, в этот момент главное спортсмену зацепитися, потому что очень многие теряются после юниорского возраста. До речі, я читаю интервью, коли ви поїхали в Угорщину на турнір и всього лише провели один бій, і відразу ж така невдача була, так? Это, да, это был мой перший старт. Тяжело сказать, тоже какой год был. Сейчас уже это был мой первый стад, первый выезд за границу. Это 90-е, пятые, 6-е годы примерно. Ну, в те время выезжая за границу, вообще не понимаешь, что происходит. Там все, все было по-другому, фехтование совершенно другое. Я не знаю, это удача или неудача, но это опыт, в любом случае, был большой опыт для меня. Да, я проиграл первый бой, но я многое для себя понял, что. Там все по-другому, просто все по-другому. Починаєш того, що сорівня проходять на спеціальних дорожках, в отличие от того, як у нас вони проходять на Україні, де ми тренуємося. Опыт, ну, бувало, ймовірно, таке, що взагалі хотілося залишити спорт після яких, якихось невдач. Конечно, я думаю, что не только у меня, я думаю, что у любого спортсмена за карьеру спортивную бывают и поражения, и победы, и это нормально, это спорт, за это мы его и любим, правильно, за то, что он непредсказуем, да, здесь сегодня мы побеждаем, завтра мы выигрываем, и однозначно побед не бывает без поражения, это однозначно так, поэтому... Це опыт, який приходить з годами просто. І все ж таки, коли ви зрозуміли, що спорт це ваше, це сенс життя, фехтування, це саме те, що там, де ви зможете досягти високих результатів? Я коли да, я був молодим спортсменом, після юніорського віку, я как-то не планував становитися професіональним спортсменом. Ну, наверное, отчасти из-за того, что, в принципе, в те годы, там, я не имел там какого-то большого результата. И потом, когда так получилось, что я почувствовал, что команда сборной Украины нуждается во мне, да, и там меня начали ставить заканчивать какие-то встречи, и мне начали говорить, что ты там нужен команде, я начал показывать какой-то результат, и вот это, в этот момент я понял, я еще раз хочу сказать, что я не стремился становиться именно профессиональным спортсменом. Но вот здесь я понял, что как-то я уже здесь, что это уже мое, что даже может быть не я решила, как-то так получилось, что это так получилось, что это так сложилось. И ну, сегодня, конечно, мы уже понимаем, что я профессиональный спортсмен, да, и что я там пытаюсь сегодня там уже, наверное, можно сказать, там на финише своей карьеры пытаюсь показать какой-то. Более результат. Якщо порівняти змагання чемпіонату Європи, етапи Кубка світу, чемпіонат світу, Олімпійські, ігри, який пріоритет для вас у цих змаганнях, які більш пам'ятні запам'ятовуються, ну, конечно, любой спортсмен хороший спортсмен приймається на Олімпійські ігри і привести туди медаль, звісно, ж, лучше золото это мечта любого профессионального спортсмена, но все соревнования очень сложные, начиная от этапов Кубка мира, начиная от гран-при, чемпионата Европы, чемпионата мира. Это все очень сложные соревнования, на которые ты готовишься целый год на Олимпиаду, ты готовишься целое четырехлетие. И мы пытаемся туда подготовиться, приехать и Показати результат по максимуму. Яка найпам'ятніша перемога? Ви чемпіон світу 2015 року у Москві, неодноразово були срібним призером, бронзовим в призером чемпіонатів Європи, учасник трьох Олімпійських ігор. От яка перемога найпам'ятніша? Всі побіди да? хороші всі не запам'ятаються. Мне, чесно говоря, запам'ятала в моїй кар'єрі. Опять-таки Олимпиада – это отдельные, отдельные истории, там отдельные эмоции. Но мне очень запомнился чемпионат мира в Италии в Турине 2006 года. Там получилось, мы командой заняли третье место, вы обыграв за третье место сборную в Венгрии. Запомнилось тем, что за это результат я получил звание заслуженного мастера спорта и конечно же это чемпионат света чемпионат да Турин Италия 2006 год и конечно же на всю жизнь запомнится 2015 год это золото чемпионата мира это чемпионат мира который проходил в Москве когда уже была нестабильная да такая политическая обстановка в нашей стране и был вообще под вопросом выезд наш в Москву это был еще лицензионный мир это был Чемпіонат міру перед Олімпійськими іграми в Ріо де жанейро ми туди поїхали, виграли, його, победили, підняли наш флаг в центрі Москви, нас Це були такі. Дуже... До речі, ваш особистий внесок був вагомим. Ви скільки ви одержали там перемог на чемпіонаті світу в Москве? Так, да, вийшло так. Я зараз точно не скажу, але так що именно я закінчував там встречи, Ну, я в последние годы всегда закінчував встречи, і всі встречи були очень напряженными. Получилось, що на последних минутах или в последних боях мені вводило, удавалось переводити встречу в нашу пользу і таким образом підвести команду к золоті медаль на чемпіонаті мира. Олімпійські игры, починаючи з Афин 2004 року. Розкажіть, будь ласка, про результати, чим запам'яталися ці игры. Ну, і Взагалі, як вам швидко пристосувалися до умов проживання, харчування на Олімпійських іграх? Так, да, Олімпійські ігри це отдельні соревновання. як ми прекрасно розуміємо, що це комплексне соревновання, це Олімпійська деревня, як ви вже зараз сказали, і так далі, тому подібне. Це соревновання, в готуються готовятся цілого 4 Сложно туда, там виступати, дуже. Сложно, сложно. До речі, результати доволі високі були. П'яте місце командне в Афінах, потім сьоме у Пекіні. От, розкажіть, І четверте місце у ріо де Жанеєро. Це дуже високі результати. Ну, трошечки не вистачило там, дійти до 50 Ну, Будемо сподіватися. Тут як розвивалися події, скажімо так, в Афінах, у Пекіні? Ну вот сложно. Я почему говорю сложно? Потому что мы вот, результаты действительно высокие. Это я считаю, что очень высокие результаты. Туда очень сложно отобраться. фехтовальня очень сложная система отбора, и на Олимпийских играх всего лишь участвует 8 команд, и всего лишь 4 команды из Европейского континента, ну, 4 или 5, там, в зависимости от ситуации, которая складывается в гонке в, в рейтинговой гонке. Поэтому туда очень мы тяжело отбирались, мы только очень легко попали заранее, скажем так, не легко, а заранее попали на Олимпийские игры в, в Рио 2016 года. А до этого мы очень сложно отбирались на те две Олимпиады. И когда мы отобрались на них, у нас цель была туда не поехать, не ехать за шестым, седьмым местом. Для нас ставились руководством федерации, министерство привозить медаль с этих олимпийских игр. Поэтому вся команда ездила туда настроена и хотела привести медали. В принципе, работа была такая проделана, что мне кажется, что, может быть, в Афинах и нет, а вот в Пекине и в Рио, в принципе, команда могла это делать. Но по каким-то тем или иным обстоятельствам у нас это не получилось. Поэтому у меня после Олимпиады такие сложные эмоции и воспоминания, это чувство глубокого разочарования, да, когда ты проделал огромный кусок работы, опять-таки повторюсь, не месяц, не два, а четыре года проделал, и едешь, и настраиваешься, и все верят в тебя, что мы можем привести медали с Олимпийских игр, и там неудачным образом выступает один человек, в Рио другая ситуация, и в Рио вообще мы были в шаге от медали. То есть мы два раза, грубо говоря, фехтовали з Італії за вход в фінал. то есть там уже в фіналі либо золото, либо серебро. І потом у нас був шанс ще зі збірної Венгрії завоювати бронзу. і встречи були плюс-минус мінус і ми їх проиграли. Поэтому очень такие сложные эмоции, разочарование тебе выбивают из калины долгое время. Но... Опять-таки, время лечить, все проходит час, наступають нові соревновання, ти выезжаешь на нові соревнования, там показуєш, що і ти, і команда все-таки способны боротися на високому уровні, і це придає якісь нові сили йти вперед. Для будь-якого спортсменів сама участь в Олімпійських іграх, це вже досягнення. Ви тричі брали участь, це неймовірне яке досягнення. А скажіть, от найближчі. 32 е Олимпийские игры, которые пройдут в Токио. Че, бажаете в этом выступить? Вот еще буквально недавно, после Олимпийских игр 2016 -го года, я говорил, что, не знаю, тяжело, но время летит очень быстро, и сегодня уже 19-й год, и в этом году начинается лицензионный отбор на Олимпийские игры в Токио. То есть до Токио это осталось уже на самом деле не так уж и много. И, конечно, что сегодня я буду пытаться отобраться на Олимпийские игры. Очень хочу туда попасть, очень хочу там показать достойное фехтование. Надеюсь, что у меня это получится. Но фехтование очень сильная, сложная система отбора. У нас получается в мае месяце начнется первый лицензионный старт и закончится марта месяцем 2020 года. То есть целый год мы будем отбираться. Я очень надеюсь, что я смогу показать фехтование, которое позволит мне пробиться на Олимпийские игры. И очень хотелось бы, конечно, не только мне пробиться, а к команде, потому что если мы попадает страна командой, то я, мы тогда будем принимать участие как и в личных соревнованиях, так и в командах. Если ты забираешься по личным рейтингам, то только ты попадаешь, будешь участвовать в личных соревнованиях. Ви сказали про першого тренера. Взагалі, роль тренера для спортсмена роль вашого наставника або наставників. Я знаю, що у вас не один наставник. Розкажіть, будь ласка. Це ну, люди, з якими я працюю всю свою життя. Якщо ми говорили про першому тренері, то він мене тренував з да, 10 років до 20 это от мальчика да, там, от до юніора. Ну и в принципе все, на этом наша с ним связь закончилась. А, э, заслуженные тренера Украины такие, как здесь в Днепре Маркин, Александр Комаров Сергей Николаевич, вот они с 2000 года тренируют меня, мы с ними идем плечо плечо уже много лет, плюс э, старший тренер сборной национальной Станкевич Владимир Васильевич, также с 2000 года руководит сборной, это как раз то время, когда я попал, то есть все время мы вместе, и, конечно же, это для меня не, не просто тренера, это уже какие-то, даже это больше, что какие-то близкие люди, с которыми мы работаем, мы знаем, что мы хотим, мы знаем, как мы делаем, мы движемся в одном направлении, мы мыслим плюс-минус одними мыслями, там, конечно, бывают там и споры и так далее, подобному, подобное, но это те люди, которые для меня очень много сделали, ну, я надеюсь, что я для них тоже сделал много. До речі, фехтування один з п'яти видів спорту, який був представлений в усіх олімпійських іграх, починаючи з 1896 року. Чи вважаєте ви фехтування елітним видом спорту? Ну, фехтування цікавий вид спорту. Це єдиноборство, це спорт з історією, да? Це бере своє начало. очень давно, и, наверное, поэтому фехтование входит в ту пятерку да, видов спорта, которые на Олимпиаде беспрерывно остаются с какими-то наградами. Хотя, и вот сейчас такое получается, было несколько Олимпиад, где вот фехтование 6 комплектов в медали, это рапира, сабля и шпага женская и, соответственно, мужская, и давали только пять комплектов медалей. То есть все фехтование не было представлено на Олимпийских играх. После завершения карьеры э, вже думали, чим будете займатися? Взагалі думали про це? Ну, звісно, думали. Будь-який людина думає наперед, це нормально. И... Сегодня мне сложно сказать, чем я именно буду заниматься. Я могу сказать, чем я, я меньше всего хочу. И надеюсь, что этого не будет. Это меньше всего я хочу поехать работать тренером за за границу, чтобы много примеров наших ребят, которые уезжают за границу, которые передают опыт другим странам, и много ребят, которые уже уехали и довольно таки они сегодня успешные тренера. Понятно, что там не только там да есть спортсмены, но есть возможности больше, чем в Украине. Поэтому люди уезжают. Я этого меньше всего хочу, надеюсь, что мне это удастся, надеюсь, что может в нашей стране поменяется отношение кое-то к спорту и начнут достойно оценивать труд тренеров, которые работают на, на, на благо нашей страны, на благо здоровья наших детей. Дякую, що завітали сьогодні до нас. Побажаємо Богдану Нікішину успіхів як у спорті, так і у житті. А вам, шановні телеглядачі, займайтеся спортом і бувайте здорові!